Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж, а мы продолжаем ряд серий по вопросам подписчиков. И очередной у нас вопрос и тема: почему воет редуктор, почему мост воет, то есть у заднеприводных автомобилей. Вроде опять же тема простая, многие с этим сталкиваются, но реально многие я вижу, что не знают, почему воет и как решить эту проблему. И для начала хочу напомнить, что каждый из вас может также написать прямо сейчас в комментариях свой вопрос или тему, которая вас интересует. И я сниму на нее детальный развернутый видео-ответ, как допустим в данном случае. Также хочу сказать спасибо всем тем, кто ставит лайки, особенно тем, кто ставит лайк авансом. Ваши лайки очень важны для развития канала, и чем больше будет лайков, тем будет больше интересных познавательных видео для вас. Поэтому не ленитесь, прямо сейчас нажимайте на лайк. Также хочу сказать отдельное спасибо и респект всем тем, кто там организовал в комментариях соревнования. Потому кто первее поставит лайк, присоединяйтесь к этим соревнованиям, ставите лайк и пишите, какой вы лайк поставили по счету. Там 1, 5, 10, 100, 200. Я придумаю способ, как поощрить победителя этих соревнований. И еще раз скажу, что вы красавчики, вам спасибо, а мы начинаем. И так... Очень часто, я думаю, каждый из вас сталкивался или на своем автомобиле, или видел эту картину. Летит жига, мост воет, ничего не слышно, только мост гудит, кричит, воет, а он летит. Ну, то такое. И многие, думаю, задавались вопросом, почему он воет. Или, допустим, если вы классиковод или владелец какой-то заднеприводного автомобиля, то загудел редуктор, то завыл, то есть и в чем причина, и вроде поменял на новый, а он опять загудел. Как любители еще классиководы, пошел на все бабки, сейчас соберу себе новую жигу, в магазине купил новый редуктор, а он завыл. И в конце видео я отдельно расскажу тему про новые редуктора, почему они не ходят, и какую ошибку допускают большинство водителей, получается, при покупке и установке нового редуктора, почему он реально не ходит. И давайте по порядку. Откуда вообще этот вой, гул и все такое? Гул и вой создают между собой две шестерни. То есть в редукторе, когда между ними неправильный зазор. То есть зачастую это когда между ними увеличенный зазор, то есть во время, то есть идет износ и увеличивается зазор, и соответственно из-за того, что они вращаются, они начинают гудеть, свистеть, выть. А почему так происходит? Во-первых, дело в том, что в редукторе может гудеть и свистеть два элемента. Это главная пара, то есть и дифференциал, то есть в котором также есть шестерни. И, допустим, такой лайфхак сразу сходу. Если у вас гудит, воет редуктор, там у вас боевая классика и у вас воет редуктор, возьмите его, заварите. 50% уверенности, что это вы решите эту проблему. Потому что если это гудел, выл, он из-за дифференциала, что очень часто бывает, то главная пара не гудит, там будет заварено, и все, ласточка, песенка, вы оживили новый редуктор, превратили его в спортивный, грубо говоря. Можно дрифтануть, по болоту вам нет равных, особенно если у вас есть резина, а зимой то тем более. То есть, ну а о заварках есть на канале отдельное видео, кому интересно, переходите, посмотрите. Так вот, если вы не хотите по такому способу уйти, а хотите решить проблему, как обычно, опять же, классиководы, побежал на разборку, или ну, любой там водитель BMW или любой другой заднеприводной машины побежал на разборку, купил, поставил, и это, немного поездил, он опять загудел или сразу загудел. Дело в том, что нужно всегда проверять зазоры, то есть именно зазор между главной парой, то есть между шестернями главной пары. И дело в том, что зазор нужно правильно отрегулировать. Если вам интересно именно все тонкости регулировки зазоров главной пары,
Напишите прямо сейчас в комментарии, что вас эта тема интересует, и я сниму на нее детальный развернутый ответ. Так вот, неправильный зазор, она будет гудеть. Второй момент. Если вы поездили, у вас редуктор начал гудеть, выть, и вы потом регулируете зазор, это зачастую не поможет, потому что в зубе уже сошла цементация так называемая, то есть и даже уже при правильном, то есть на них уже не задерживается масляная пленка, так как должна задерживаться, он будет гудеть. Почему, допустим, редуктора гудят, залито плохое масло, неправильный уровень масла, то есть долго ездят на одном масле в редукторах, если вы не знаете, его тоже нужно менять. И опять же, если вам интересна тема о том, какие масла и какой вязкости лить в редуктора, тоже пишем в комментариях все, что вам эта тема интересна, я сниму детальный развернутый ответ. По дифференциалу, то есть если у вас с главной парой все нормально, по дифференциалу часто изнашивается палец сателлитов, и соответственно помимо этого он создает стук, и может, так сказать, в ходу и сломаться, и там наделать делов. А еще так же самое, за счет того, что он изношен, шестерни дифференциала уже тоже, будем так говорить, стоят не на своем месте и тоже могут создавать гул, вой. Также именно еще нужно отрегулировать самый дифференциал, шестерни самого дифференциала. Это тоже все регулируется, опять же, если вам это будет интересно, потому что об этом всем, этих элементах можно снять отдельное развернутое видео, и потому что там есть много своих нюансов. И давайте теперь перейдем к новым редукторам. Почему же новые редуктора воют, гудят и не ходят? Ой, мне иногда жалко этих классиководов, которые в надежде, я уже неоднократно об этом говорил, в надежде, что там у него какая-то классика 70-х, 80-х годов, там вся ржавая, но переваренная, иногда перешпаклеванная, покрашенная, влупил кучу денег. Сейчас пойду куплю новые рычаги, шаровые, там все дела, все, двигатель откапиталили, поршня туда-сюда. И обычно тоже сейчас редуктор, пойду куплю новый редуктор на все бабки, зато у меня станет машина новая классика. Об этом уже рассказывал, что он не будет ездить как новая, потому что запчасти одно говно, не будет оно ходить так, как заводское. Но дело тут даже в другом. Он может ходить, но надо учитывать некоторые моменты. Пришел в магазин, все, на все бабки, новый редуктор, троечный там, образно говоря, купил. Пришел, закинул, масло залил, а он загудел или вообще там завыл там в ближайшее время. Ёлки-палки, что такое? Никто ваши редуктора не регулирует на заводе. Это то же самое, что и касается новых карбюраторов. Никакой там механик не сидит, их не регулирует на заводе. Ну не на заводе, там кооперативе, где их клепают, там, в том подвале, где их клепают. Они просто их собрали, никто ничего не регулирует, то есть никакие зазоры. И вы думаете, а все отрегулировано, прикрутил. Нет, новый редуктор нуждается обязательно в регулировке всех зазоров. То есть, если вы не отрегулируете, это 99%, что он у вас загудит. Дальше. Допустим, вы все отрегулировали, или вам повезло, что там было все отрегулировано, или у вас есть какой-то знакомый, который вам это все отрегулировал. Закинул, и как всегда, классиководы, купил все новое, и обязательно должен сэкономить на масле. И залил туда какое-то говно, то есть, которое убьет тот новый редуктор с хорошими зазорами. Поэтому я же говорю, масло тоже, редуктор это очень важный элемент, очень сильно нагружен, там есть свои нюансы по маслам, то есть это дело надо учитывать, поэтому не все так просто. Иначе будете вот так всю жизнь ездить, гудеть, свистеть теми редукторами и менять их как перчатки, как расходный материал будет у вас. А я напоминаю, что я занимаюсь доработками головок блока и карбюраторов. Каждый из вас может прислать на доработку свою головку блока или карбюратор. Работаю по наложке новой почты, вы присылаете, я дорабатываю, отправляю вам назад по наложке новой почты. То есть оплата за работу, когда забираете назад готовые детали. Вам, грубо говоря, останется их прикрутить и полететь.
На главной странице моего канала есть отдельные плейлисты от доработки головок, отдельно от доработки карбюраторов, отдельно о том, как валят мои машины с этими доработками. Кому интересно, переходите и смотрите. А кто хочет заказать доработку, под каждым видео в описании есть мой номер телефона. Я всегда на связи, напрямую звоните, заказывайте. Кто хочет узнать цены на доработки, на главной странице в этих же плейлистах первое видео, как раз, допустим, про головки есть отдельное видео с ценами, отдельно с карбюраторами, ценами на доработку, там все рассказано детально, все нюансы. А если у кого есть какие-то вопросы, пишем их в комментариях, то есть все их читаю по возможности, стараясь на них отвечать. То есть номер телефона непосредственно для заказа доработок. По всем остальным моментам в комментарии. Кому понравилось данное видео, ставим лайки, подписываемся на канал, кто еще не подписался, жмите на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых видео. Делитесь данным видео со своими друзьями, репостите данное видео. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.